Приветствую вас, дорогие друзья! На связи Марина Хан. Счастливая до невозможности, наверное. Вчера мы вечером с Антоном гуляли, дошли до березок. И я уже вчера вечером выложила эти фотки красивые, в ночном режиме снятые. А сегодня, смотрите, какая красота. Поле широчайшее, лес до горизонта. Наверху летит кукурузник, низко-низко. Недалеко березки, лес смешанный, солнышко, небо голубое. И такое состояние счастья. Слышите, кукурузник? Это наш первый выход. Первый весенний выход. Я думаю, это не последний выход. Их будет много. Потому что нам это нравится. Нравится быть вдвоем. Нравится быть рядом. Нравится идти рядом. И даже не глядя друг на друга, а просто рядом. Нравится лес. Нравится природа. Нравится ветер, солнце, поле. Нравится быть счастливыми. Смотрите на всю эту красоту. Любуйтесь. Я делюсь с вами этим. Мы с вами этим делимся. Так, дорогие друзья, небольшая экскурсия по вот этому вот моему офису. Смотрите, прямо за мной, чуть, может быть, в стороне, как-то так, как ляжет, будет следующее видео. У меня их много. Сейчас уже почти 60. Представляете, какая я продуктивная? Вот здесь вот такая красивая красно-оранжевая кнопочка «Подписаться». Хотите получать следующие новости? Нажмите. Вот здесь такая красивая кучка с красивыми коробочками. Это ваш подарок. И обязательно, пожалуйста, пожалуйста, проявите активность. Поставьте лайк. Он не здесь, он вот там, поэтому это лишнее телодвижение. Но будьте активны.